Добрый день! Сегодня я расскажу вам, как приготовить домашнее средство от кашля. Для этого понадобится всего два ингредиента. Это чайная ложка натурального жидкого меда и пол чайной ложки молотой корицы. Просто смешайте оба компонента. Корицу. Мед желательно, чтобы был домашний, натуральный. Так, чайная ложка меда. Хорошенечко все перемешиваем. Стоит напомнить, что это разовая порция. Получилась вот такая вот паста. Нужно ее рассасывать 3-4 раза в день после еды до полного облегчения симптомов. Подписывайтесь на канал. Впереди вас ждет еще множество полезных советов, интересных рецептов и полезной информации.